Всем привет! Недавно столкнулась с такой проблемой, как скрип окна. Сейчас я вам ее продемонстрирую. Вы слышите этот ужасный звук. А устранять его мы будем гибридной силиконовой смазкой Uni-S. Для этого снимаем колпачок, одеваем специальную трубочку и смазываем фурнитуру окна. Также смажем петли. Для того, чтобы смазка хорошо распределилась по поверхности окна, необходимо провернуть ручку и немножко подождать. Открываем окно, и, как видите, ужасный скрип устранился. И все это благодаря силиконовой смазке Uni-S.